Нынче праздник, день осенний, сколько радостных речей. Принимайте поздравления, вы от нас, малышей. Бабушке солнышко, дедушке стих. Много здоровья вам на двоих. Счастья желаем еще на два века. С днем пожилого вас, человека. Пусть же осень жизни вашей долго-долго будет. С праздником, родные наши, мы вас очень любим. Дедушки и бабушки, милые, родные, ведь когда-то тоже вы были молодые. И ходили в шортиках, и плели косички, и стишки учили вы, как зайчики, лисички. Сейчас вы наши бабушки, вот ваше ремесло. Сейчас вы наши дедушки, нам очень повезло. Мама с папой заняты, вечно на работе. Вы сказку нам расскажете и песенку споете. Пирожки и блинчики стряпают бабули, и играют в ладушки с внуками дедули. Мы вас очень любим и желаем не болеть. После отдыха на даче на Канары полететь. Дедушкины руки, они никогда не страдают от скуки. Им день выходной не бывает покоя, знакомо тяжелое им и большое. Рабочие руки в мозолях, бугристые, рабочие и ослепительно чистые. Все делают так хорошо и умело, как в поговорке. В них спорится дело за все, что есть сейчас у нас, за каждый нас счастливый час, за то, что солнце светит нам. Мы благодарны нашим дедам. Со мной бабушка моя, и значит, главный в доме я. Могу шкафы я открывать, цветы кефиром поливать, играть подушкой и футбол, и полотенцем чистить пол. Могу я есть руками торт, нарочно хлопать дверью, а с мамой это не пройдет, я уже проверил. Дорогая бабушка, не считай понапрасну года, не грусти, что виски посидели. Так бывает в природе всегда, это след оставляет метели. Пусть нелегкой была твоя жизнь, были все ж в ней и радость, и счастье. Ты крепись, дорогая, держись, обойдут стороною ненастья. Ведь богатство твое — это мы, дочка, сын, внуки, правнуки даже. Долго-долго еще ты живи, чтоб правнуков тоже понянчить. Мой дедуля дорогой, мы гордимся все тобой. И скажу по секрету, лучше нет на свете деда. Буду я всегда стараться на тебя во всем равняться. Бабушка, как солнышко, всех согреет взглядом, как внучатам хорошо, с бабушкой рядом. Всем подарит бабушка и тепло, и ласку, нежно приголубит нас и расскажет сказку. Бабушка родная, милая моя, больше всех на свете я люблю тебя. По твоим морщинкам проведу рукой, в целом свете нету бабушки такой. Никогда не буду огорчать тебя, только будь здоровой, бабушка моя.